друзья, очередной шашлычный набор. Малютка поступил в продажу. В базовой комплектации 4 шампура, 4 рюмки и 1 шеф-нож. Рюмочки у нас с гербом Российской Федерации. Шеф-нож в таком классном японском стиле. Также сделан из японской нержавеющей стали. Также к шеф-ножу имеются вот такие вот ножны из телячьей кожи. 4 шампура. Материал ручки дерева. Классные шампуры. Классный бюджетный подарок для любимого человека. Успеваем, друзья.